Всем привет! Дивіться где я стал. для такого озера красивого. Сейчас покажу. Это Норвегия, вот это мне сюда надо. Там Норвегия. А это отсюда сюда я ехал, там выгрузился. Вот так вот. Вот так вот тут я стою. Норвегия. Во я тут, вот такая красота тут, такой вот, такой дерево там, такой туннель, то мне не туда ехать, туда в туннель, вот там такой вот озеро, это красивое, озеро, так и красивое, туда я проехал. Такая гора красиво каменим, здоровлюче валяется. Там столик стоит, можно чилить, релаксувать. А вот тут вот, вот такой красивый водопад. Ля, вообще вообще ля. Такая гора, гора такая красиво и такой красивый водопад. Мама. Ну, манчуся, вообще. Вообще, вообще, капец, красота. Я тащусь. Газончик такой аккуратный. Там, там дальше там туалет стоит. Ну, не видно его. В общем, там за, за поворотом. Такая гора красивая. И вот такой красивый водопад. Маленький. Ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва. Он достиг. Так, вот он этот водопад. Вода тут оттуда с горы А вот тут я вот тут набрал воды чистейшей. Тут еще вода. Нет, вода для чистейшая вода. туда у нас пече? Ту трубу и в озеро. Моя ласточка стоит, а там за моим озером. Вот, я набрал тут воды и застирался. М -м -м. застирался в чистой горной воде. Обалдеть, а, вообще круто. Вообще пейзаж был. Ломанчисень. Красота, красота, да. Сюда за камнем так стекает. Капец! Вода холодная, холодная. А там озеро. там а, не видно ну ладно а, а там туалет красное здание такие невзрачный конечно Но прикол в том что тут на туалетах на крышах мох Они специально туда землю кидают на крыше домика вот таких и на них мох растет не знаю зачем может так теплее там короче вот так такая крыша с мыхом сливается с пейзажем. Прикольно. Но это, конечно, вообще бомба. Ну, пишу в дождь. Полтора дня сейчас видите, и вот теперь вот такой водопад получился. Еще один образовался там не было. водопада. Вот наш оттуда сверху тысяча. Красиво. Красота. Вот погода энергия есть. Почти 29 травм квидня. Вот такие дела. Красота.